Сказка о ветре. Сказка — это выдумка. Так что не всему, что здесь будет показано, надо верить. Жил-был когда-то давно ветер. Когда он дул, на земле был ветер. Ну, это понятно. Сначала люди не знали, как это использовать, но потом поняли и стали строить ветряные мельницы. Но потом они начали строить не только мельницы. Они стали строить и просто ветряки, которые сейчас добывают для нас энергию. И вот так жили мирно люди и ветер. Но один раз люди чем-то разозлили ветер. А когда ветер сердится, он очень страшен. Потому что он начинает дуть сильнее, чем обычно. А когда он дует сильнее, ветер становится тоже сильнее и опаснее. Это уже получается ураганы. И один раз такой ураган пришел. Ветер начал ломать все вокруг. Деревья валились. Ветряки ломались. И везде был полный кошмар. Дома рушились. Но ураган прошел. А ветер успокоился. И стал дуть не так сильно. И тогда люди решили снова построить ветряки. Но потому что у них дома были порушены, они начали сначала строить свои домики. Но уже не такие старые, как были раньше. Не такие хлипкие, а более современные. И таких домов, когда набиралось много, получался город. В котором мы сейчас живем. А вдали от городов, где их уже давным-давно нет, ну, даже не обязательно давно-давно, где городов пока что нет, там до сих пор стоят ветряки и вырабатывают для нас энергию, с помощью которой у нас горят лампочки, работают плитки, и мы можем что-нибудь себе сварить или пожарить. Ну, это уж как кому нравится. Но электростанции бывают не только ветряные. Но наша сказка на этом кончается. Потому что электрические станции — это уже что-то другое.